Всем привет! Привет, Свет! Это 14 октября 2018 года, и такая у нас погода. Деревья разделились, разошлись. Листьяные слева, хвойные справа. И дорога, и я на своем велосипеде. Раритете! У нас тепло. В лесу всегда теплее. Здесь нету ветра. Мы поедем. Ветер сделаем. Тормозим. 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 Едем по хвое и по листьям, по игрушкам. Как красиво! Ветер северный. Падают тогда, а падают все листья. Здесь мне надо поместиться. Мокрая травичка, видно, что мокрая травичка? Греться, будет купаться. Птички начинают просыпаться. Всем доброе утро. Крак-крак-крак-крак. Ой, тепло.
теплый мягкий воздух. Мои следы. Обзорная площадка. Что-то разогрето, ветер. Я же говорю, ветер с юга. Здесь высушился все камни. А здесь мокрые. Север, юг, север, юг. Видно как? Всем желаю счастья, жизни, радоваться и улыбаться с любовью и светом. И